Так. Тут, по суті, ти поз... ну, дивись, вже просто кінець місяця, і у мене ж всі числа дати програлися вже 35 mm -hmm. разів, і, 16, і 15, 16, 17 програлася, і 23 програлася. Ну, коротше, всі дати програлися. І там ще було про 27, чи... Ну, от сьогодні вже ту вилітіли, кстати, тобто, якби как бы, не новость. Чітко 27, ну, обстріл буде точно. Ну, це прям, ну, тушки взлетіли вже, тобто, навіть, як как би, бы, вже новості вийшли. Тут вже можна було не дивитися. Поэтому ну, по, за... по, по новостям, по городам, все, что я говорила, пускай они как бы вспоминают э, с первого числа смотреть на то новый месяц. Но ничего хорошего не будет, потому что на июль туспиковый вниз также падает, как и падал на июнь. То есть, э, ну как бы. Краш ситуация извините, не оставаться. Извините по обстрелам туспиковый вниз, плохо очень, баллистика. Орешник, баллистика, то Пиковым я уже говорю. Ну, баллистика, баллистика. По обстрелам, то спиковым. Десятка пиковая, тоже карта непонятки. Зеленский, крестовая карта выпала. Я же говорила, что я крестовая дама. И когда падает крестовая дама, то есть, ой, когда падает крестовая карта, я понимаю, что это типа, ну, наша. Путин, десятка пиковая, непонятные отношения. Он его не понимает. То есть, все равно я не считаю это хорошими отношениями как бы там ни было. Это просто... Ну, это просто они друг друга пытаются прощупать, понял? Трамп и Путин, я про это. А Трамп взагалі здатен зупинити Путина? Ну, валет падает. Смотри, на самом деле какие-то попытки точно есть, потому что валет. Это хлопоты, да, шестерка пиковая. Просто шестерка Пикова это про дальнюю дорогу, это она дальние перспективы. То есть это как-то все очень медленно. Все очень как-то так, прям, о, блин, тягомотина, поняла, идет. Вроде бы как бы да, хлопочет по вальту, ну как-то такое, что. Пока нет. Нет. Семерка Пиковая нет. Пока нет. Хотя я знаю, что там стоят они везде. Я, я понимаю. То есть пока нет. Пока семерка пиковая. То есть карты говорят нет сейчас. А взагалі спроможна Росія? Зараз ми не про плани, а про ресурс, чи достатньо ресурсів в Росії, щоб розпочати і розширити ці кордони військові. Ні, девятка пикова. Десятка, девятка пікова. Ні. про масштабність поки нет. Не готова ні к этому. Ну, девятка, ну не хочуть. Девятка бубнова падає. Это при интересе. І десятка. масштабирование, поняла? Настолько. Mm -hmm. Следующий туз. Ну, то есть, да, они реально хотят много лет. А бы только десятка не была десяткой, пожалуйста. Действительно, 10 лет прям, поняла? Э, смотри, то есть там по картам падает, я уже спрашиваю с другой стороны, я говорю, покажите, давай же не будем спрашивать про окончание войны, потому что война тянется фиг знает когда. Они нас пытались оккупировать еще фиг знает когда, даже не 2014 -го года, еще раньше даже. У них там дофига планов. Mm -hmm. Война идет всю жизнь, считаю, с Россией. Это правда. Давайте не так говорю, спрошу. Давайте спрошу. Просто говорю, может, может, говорю. Сдается, кто сигнализует тебе, Маша. Не понял, ничего, ну ладно. Это интересно. Может, говорю, типа, пауза какая-то или что-то еще. Говорю, может, там то. Давай, говорю, так, спросим, типа, чтобы пауза, да, или как оно в принципе закончится. А там показывают, что закончится по дураку. Типа вообще просто все встали, нифига не. То есть как-то вообще очень странно и тупо. Типа что столько воевали и вот так по щелчку просто закончилось. Это очень странно прям. Блин, я спрашивала, походу, даже, да покажите, я говорю, месяц мне. Там, по-моему, семерка падала. А что семерка, это что? Июль? Нет? Так, лыпень, так, выпань да? месяц. Угу. Норка падала. Кстати. Или 7 числа? Или семнадцатого? Или 27, или типа в июле. Вот как-то вот такое, что понял, показал. И опять-таки не кидаюсь с такими громкими заявками. У, у меня даты сбываются часто, да, я понимаю там цифры и так далее. Но я это не люблю. Вот я люблю по факту, когда мне покажут, понял, через сон. Или там как-то, ну, ты же знаешь, не люблю это. Так, так. Но семерка по картам выпала. И учитывая, вот даже мы предсказывали, говорю, мне спрашивают, когда обстрел до Московской области или Москвы. Мне падает шестерка. Говорю, будет шестерка или девятка в дате или 16, или 26, вчера вот, же обстреливали, 26 число, ну, показала четко. Я верю все-таки в игральные карты, что все-таки будет конец войны какой-то или пауза в июле. Только каком июле, блин? Когда это что это? Шо? Я так понимаю, там что готовятся переговоры какие-то, наверное. Снова. Так, так. Да? Как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры все. Все от переговоров, видишь, зависит постоянно. Ракеты, секундочку, да. Угу. Ну, карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как потрактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали. Да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, то, что по карте, что там, мы это говорили. Эээ, типа, я людям все говорю, я еще до того, как новости вышли, Говорила, что карта шута, а карта шута по стратегии означает, что говорю, вы выходите из укрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну то есть ты понимаешь, да? Либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое по-скотски, -по как как как, как крысы они поступать будут. В принципе это произошло. Потом новости начали писать. Но карта кольца в данном случае означает как четверка, четверка пентаклей, по Таро э, со всех сторон кольцо, то есть они ракетами как обстреливают сейчас вот так вот. Тупо кольцо, поняла, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. все, все на месяц, дуже ймовірно сценарий, я так понимаю. Ну, смотри, по игральным, картам десятка а эту спиковую все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай Полин еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасности обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карты. Украина. Вот так, книги. Карта книги, всадник. Смотри, карта крыс, э, карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий это универы, библиотеки, и так далее. То есть мне, когда я делала прогноз на своем канале, падало, что-то связано с украинскими, вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются, памятки. Понял? Угу. И потом, когда полетела по Западной Украине, я так сижу и думаю: блин, а оно же реально связано? Все, там же наша культура, по сути, Западная Украина. То есть вот, что понял, показывают и карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про дороги, дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение, такое. Этот, карта всад трассы и так далее. Карта крыс вот. Да, то есть зараз ему юмоверность... Смотри, так, снова так, дети, так, так, под... так. карта ребенка, дети. Ну то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца, ключ. Ключ, гора. Кстати, я думаю, что по западной Украине вот опять карта горы. видишь випала карта гори. Знову Западная Україна буде страдать в июле. о Напружений місяць да. у тебя буде. Маш, може, щось хороше. Бачило? Нет. Обменный, Нет, я не так. знаю. Да, единственное, что хорошее было, это там предсказали по ракетам по России, да, но... но но не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны там вроде гробы падали, то есть должны мертвых мёртв сначала вернуть. Все, что последние мне давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов. Там реально так. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Угу. Да, мне там уже кидали, но я так я это не выставляю. Меня чисто в группу только выставила в Инстаграм, не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. Что там Це зараз? Зараз да, что это зараз? Заразь у меня пишет? ничего не заявлялось. Кидали в Житомирской области, какой-то грипп уже там. До речі, дуже багато в мене питань які стосуються Житомирщину, які зараз загрози Мені не нравится за Кривий рог вообще на июль. То я, коли кривой угу. рог настраивалась смотрела, там мені перед предложили свечка. Сразу поняла, что это що буде в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, може быть, что связано, типа, как повторять паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похоже. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Не, Подельно не, робить? не, мы, мы, мы. А, мы. А они, типа, обстреляют, да, что вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Я не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. Карта дерева. Птички. Э, тут карта тут, тут падает, типа корабль, щип. Э, я думаю, что тут касательно. Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльской станция. Это июль. Э, и может быть новости про там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Житомирской области снова, но я пока не вижу ничего такого опасного прям чего-то. То есть могут быть какие-то новости, может какие-то дорогешники или что-то типа -то, что того, или снова будут накаляться, понял, накаляться все, что белорусы собрали там какие-то эти, ну, забейте на это пока что. Кременчук останним часом постоянно под обстрелами, какие прогнозы для этого места? Ну, по крайней мере, чего я вчера смотрела, типа там я примерно понимаю, куда они били, я просто не могу это говорить. У них целенаправленно было, типа, куда они били. Вот. Специально было сделано. Мисс точно знают, про что. Я думаю, да. Да. И прям вот это из-за этого было. То же самое, что всегда они говорят, стара Константинов. Но я не могу, как бы, ничего нового ответить, потому что, ну, понятно, они куда не бьют. То есть тут что мне говорить? Також просили подивитися Лубни, теж, Полтавщина. От Підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахедів над містом. Поки клевер падає. Єдине, ну, що карта ліси і ну, карта Сергій, це про і нав... ключ це про наводчиків. Тут, конкретно, про наводчиків говориться. Тут не говориться про обстріл, а про наводчиків. Дуже багато в місті наводчиків. Серце і ліса і ключ, і що падає. Вам би наводчиками зайнятися. Так, вопрос какой? секундочку, що запросить? Чи дійсно зараз США почне тиснути на Україну, можливо, обмежувати допомогу, про яку ми на початку говорили, щоб Україна припинила обстріли? Ну, всадники, гора, садніки гора падає. Ну, Но... я б не сказала, свої всадники гора. Тут, может, два, тут да, трактовать можно и так, и так. То есть всадники гора, по сути, можно сказать, что, в принципе, это и происходило уже. Ничего нового, то есть нет нового mm -hmm. движения. что карта горы, она говорит о том, что м -м, обстоятельства тяжелые просто, поняла? Очень. Или там еще карта джентльмен, да, падает, то есть типа и гора. То есть говорится о том, что, по сути, ну, Трамп на Зеленского не надавит особо. Не будет успеха иметь, поняла? Давление Трампа на Зеленского. Давай так еще могу трактовать. А покажите мне отношения Трампа с Путиным мне. Письмо, общение есть, видишь, письмо сразу падает. Есть общение, есть контакт какой-то. став корабль. Хорошо, по-прежнему, покажите мне, все-таки Трамп нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса. Я сердце и ключ. Откройте мне карту Луны. Секундочку. Дом и звезда. Солнце и башня. А, Зеленский. Секундочку. А Зеленский. Сейчас к Зеленскому отношение. Настоящее. Садник ребенок. Ну, как понятно, как Зеленскому вот, молодой парень. Давай я так скажу, да? Uh -huh. Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева, корни. То есть он как-то, конечно. Не скажу, что прям супер неплохое, это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам а Зеленский как Трамп относится. Это очень странно все. Кольцо. птицы. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога. Но не, все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну, смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он, типа, излишне безэмоциональный, бессердечный. Понял, там карта... Но, но при этом, как бы, он не падает врагом. Это, но ну, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял эти карты? То есть я не понимаю до сих пор. Типа, что он безлишний, э, без, безлишне эмоциональный, без, бессердечный, но при этом как бы не падает, что он враг. То есть тут тоже очень... Может, какой-то он просто... Такой характер у где-то странный, может, какой-то, я не знаю.